Пишем результат, по ли по очам. Сколько у вас часто дома есть таких проектов? Ой, уже, уже больше двух лет, наверное, если не больше. Так, больше. Вы его применяете постоянно? Каждый день на глаза два раза минимум делаю, каждый день на глаза. Каждый да, день на очи по два раза. Да. И еще и у меня да. это, это, повязка на глаза. И еще сплю. А что, что, что самое Мое радостное для меня в жизни было 4,75, сейчас 4. Вот. Что вы, это, это уже прогресс. Плюс 4, Чемин? Плюс, плюс. Плюс 4, а было плюс 4,75 на да. 2 ока. Это вы вчера проверили, да? Вчера, проверили. да, после еды сразу пошла туда. Ага. И, значит, помех по -моему, вам, на вашу думку, вам помех проектор. Ну, По-моему, и проектор, и повязка. И Но я не повязка, могу сказать на одно. На в вас много бест, да. и проектор и вас и и есть. Прав... Да. вы ходите же на массаж. Ну, точно. это каждый день. Да. А для шеи применяют с У меня подушка, капелька, подушка, капелька. у у меня были там комплект хороший, для да. подушка, для шеи проектор да. и повязка. Да. И ЗИР за два рока будет попросить. Нет, я не знаю. Нет, я не... Я не поняла, когда он у меня Я вижу, что, что очки, где... мне некомфортно в них, некомфортно. Думаю, ну что такое, пойду, может, зрение упало? Я так подумала. А пошла, у меня наоборот он улучшилось. Улучшилось. Что вы хотите побожать дитин, и ходить тем, кто умает проблемы? Верьте, это не чудо, надо верить здесь Что-то вы делаете, Надо, когда веришь, все получается. Все. Я так думаю. И користуваться каждый день таким проектом? Обязательно. Минимум два раза на очи? Да. Про повязку мать? Ну, это на очи, а потом Шершить. еще... Подушку еще и массаж роботика? Да. да и шеи. у вас голова вы сказали, что А, у меня было голова окружения После, после кровати вставала, я не могла встать сразу. У меня голова Я 2-3 секунды должна была сесть, что она остановится потом. А после подушки я уже даже забыла, как эта голова кружится. У -у -у. Забыла. А то раньше вам приходилось таблетки пить? Пила. Какие? Я Ведь не помню. Все да. Что-то были таблетки. Да, да, ну не а помню сейчас... уже. Все, сейчас уже ничего. Не надо, да? Нет. И не мая потреба в таблетках? Нет. Меньше пьете таблеток. Чудово. Все, ваши обыски.